Здравствуйте, служба судебных приставов. Дверь откройте мы к соседям вашим. Преодолеть препятствие в виде домофона, лестничной площадки, а после попасть в квартиру. Три основных препона, которые во время рейдов ожидают судебных приставов. Сегодня с утра служители закона решили заглянуть на огонек к неплательщикам за газ. Совместно с сотрудниками Горгаза судебные приставы пытаются достучаться в квартиры должников. Но первые три адреса результата не приносят. Жильцов нет дома, зато соседи активно идут навстречу сотрудникам силового ведомства. Здесь прописано мать, дочь и внук. Сейчас три человека. Но мама работоспособный человек? Мама работоспособная, она работает на рынке около торгового центра, но ну просто как, наверное, без оформления. Если хотите, можем подъехать. Застать дома удалось жителей квартир по адресам Кашевого 68 и 42. Был получен доступ к газовому оборудованию, а затем прекращена подача газа путем установки глушки. А Татьяне Нелюбовой даже наложили запрет на пользование газовой плитой. Ее долг составил 3134 рубля. Такая сумма накопилась за три года. Не всегда работа бывает. Бывает такое, знаете, вот, например, я официально нигде не работаю. Вот бывает есть работа, бывает нет. Долг одной квартиры за газ в Волгодонске варьируется от 200 рублей до 30 тысяч. Однако не только этот вид неплательщиков находится под пристальным вниманием представителей закона. Параллельно идет проверка недобросовестных алименщиков. Федеральная служба России проводится с 24 мая, даже с 21 мая по 31 мая, акция судебно приставы дети. Сейчас у нас проводятся рейды, обходим всех алиментщиков, должников, вызываем сюда. У нас уже есть лица, в отношении которых можно уголовное дело по неуплате элементов. Перед летним отпуском особенно действенны такие меры наказания, как запрет на выезд за границу, а также перерегистрации движимого и недвижимого имущества. Чтобы избежать неприятных процедур, нужно заплатить долг и жить спокойно, советуют приставы. Если даже должник приходит в коммунальную службу с просьбой, какие-то поблажки, они идут на все, лишь бы платили там не всю сумму сразу, может частично проплатили. Тем более сейчас наступает лето, очень много работы на улице, коммунальные службы приглашают. Отрабатывайте долги. Марина Табатадзе, Андрей Томинов. События.